Друзья, всем привет! Сегодня работа у меня чисто по городу, 2 рейса, утренний и вечерний в улыбке радуги. Так что приятного просмотра. Вот что значит, когда хочешь со второй полосы поворачивать налево. Торможение влево. Какие следы. Да, блин, жесть, конечно. Ну ничего. Сделает ремонт новая машина. Рено Сандеро. Давно я так по дворам не ездил. Сейчас. Знаешь, что сделаем? Если, guys, машин нету на тротуар залезем по тротуару. А, блядь, машина стоит, сука. Там мы дальше заезжали. Я понимаю, что да, что здесь, чтобы нам не колопаться, по тротуару проехать. Да нахуй с разгона. Не пройду. Да ну нахуй, ты вашу ебалась. Вот так парковаться надо, ёб. Не, я этого зацеплю, блядь. Пускай цепётся. Да кого он там, блин, стоит? Нахуй? Бля. Все быстро съебываются, нахуй. Да, чё? С утра всех настремим. В принципе, да, очко-то не железное. Так, у меня проходит. Я-то так сдалека вижу и рассчитываю, но все равно непривычно. Понятно, вот джип этот тоже. Давно я не ездил по таким карманам. Уезжает, то есть он уезжает. Давай. Пока не, Все это разогнали нахуй. пока не будем ждать вместе гаишников. Да, я даже зеркала, блядь, не Две складываю. бэхи, да? Минус 2 зеркала. Минус 2 зеркала. У меня нормально просто. Хотя, блядь, сейчас до зеркала доедем. Я, Видишь, вот я будка- не бу- понимаю. Хотя вроде бы проходим, да. Будка тоже немножко выступает, если кабина, А, у меня проходим, да. если кабина пройдет, то не значит, что будка тоже пройдет. Да? Так, заезжай через тротуар, через пешеходник придет. Ну его нахуй. А. Не, это высокий бордюр, ты что, я не Где? поднимусь. Вот. А здесь знак, не, Бля. еще дальше. Там же тоже есть заезд. Там-то есть заезд, да. И тут, блядь, смотри, как стоят. Газу. А, Вилла ныл, нахуй. Не бойся, ты что? Да вот здесь стоят вот эти. А все, здесь уже не проехать. Да? Да. Все, жопа. Сейчас я этому зеркало закрою. Блин. Вот черти, да? Да. Как они так паркуются? Так, Там до бордюра еще, блядь, полметра нахуй. Так, я будку свою смотрю. У меня проходит будка. А у него колесо вывернуто. вот дебил. Потихонечку, давай я потихоньку смотрю. У меня проходим даже с колесом. Все ровненько идем. У меня заебись. Открой окно нормально, посмотри. Еще не хватало его. Да, у меня нормально. А ну, поснимай там. Ну, поснимай там.
Пишут мне еще эти рога по бокам. Сзади габариты вот эти. Так, что там? Ну, они тоже еще шире. Вот я уже с этой стороны уже цепляю эту Вольву. У меня нормально. Да, успокойся. Что там, блядь, нервничает? Не, наоборот, лучше сюда. Не, так я с этой стороны Вольву цепляю. Все нормально. Все, движет. Да. Фу, нормально. Так, посторонись. Ногти Иди ты бережем. нахуй, ёпта, руками машет. А кто машет? Да вон где-то идет, блядь. Не, вот в таких ситуациях самое главное спокойствие. Спокойствие и аккуратность. Так, вот наш улыбка. Да, все. Тихо. Не переживайте. Дедушки, Подожди, бабушки. посигналь, пожалуйста. Зачем? Напугает еще. А зачем? Да я знаю, да. Не, а ты что, столько народу здесь? Я напугаю всех, а не только эту девчонку. Время 3 часа дня. Сдаем почти последнюю улыбку. Знакомая машина. Братан мой. По телефону разговаривает, мне кажется. Ман желтый в канале. У него, по-моему, рация не работает. Ман желтый в канале. Рация выключена. Желтый ман в канале. Может, просигналю. Не видит. Слушай, 94-го года машина. Да, по телефону разговаривает. Поехал, скорее всего, в ленту. Он в ленте работает. Там вообще легко работать. Приезжаешь на погрузку, тебя грузит, приезжаешь в магазин, выгружает. Все магазины подъездные, не надо вот так по дворам все. Еба, сами поняли. Так, ну что, все, погнали. Пускай двигает. Газели, что не в тему сюда встал, тоже на выгрузку. Ну что, сейчас А там место назад еще можно ехать. Да, я немножко возьму левее, и все нормально будет. Ну все, приехали на последнюю точку. Как думаете, зацепил я Мерса? Нет? Сейчас выйду, посмотрю, что я там натворил. Что, где мои перчатки? Что звук какой-то странный был. А, не, нормально. Место еще есть. В общем, Кудрово это не для грузовиков. Только для Яндекс.Еды и все. Здесь даже на выходные нереально заезжать. Нереально вставать нормально на выгрузку. Вот как раз последняя точка на сегодня. Кудрово. А вот он. Скоро, мне кажется, по всему Питеру только такие будут ездить. Так, а как я сейчас? Надо еще и лопату открывать. Люди сюда заезжают, выезжают. Да. Будем сейчас прикалываться здесь. Смотрите, вроде бы новый район, новые дома. Все как положено, да? Все красиво, все. Но все-таки люди как были свиньями, так и остались. Смотрите, бычки. Просто получается весь дом. Вот. Человек там курит. Да. Просто кучки бычков. Кучки, смотрите. Говно и бычки. Как положено. Да, блин.
Смотри, как пыхтят ребята. Где второй? Второй. А, все, тот уже. А, нет. Рука вышла. Да. Прям наслаждается этот зеленым. Все, тот ушел, бросил бычок, остался второй. Смотри, как он всасывает себя, прям наслаждается. Ох, зашибись. Сегодня выходной. Да, жесть, конечно. Я как не курящий, для меня это полная жесть. Я считаю, что именно вот за это люди должны понести наказание. Штраф 10 тысяч рублей. А чё? Нормально? Кури в своей квартире. В туалете. Брось бычок в туалет. Вот. Сотрудники магазина, вот, пожалуйста, ихние бычки. А здесь же все, жильцы дома. Пожалуйста. Потом ноют. Ай, это не то, это не то. Все херово, все плохо. Я тоже ушел, все, бросил бычок. Да. Да, неприятно, конечно. Что могло здесь случиться, а? Ну, скорее всего, развернуло фуру. На кольцевой прям. Ё-моё, так это, надеюсь, без жертв, без ничего. Ее только если краном отсюда будут доставать. Да, неприятно, конечно, неприятно. Что там этот буксует, а? Охренеть, такой маленький, можно парковать где угодно. Все, припарковался. В общем, вот такие погодные условия работаем. Снег просто валит. Ох, красивый, красивый. Первый магазин приехали. В общем, как получилось? Мне позвонили, предложили улыбку радуги. И сказали, что есть возможность сразу два рейса сделать. То есть утренний и ночной. Я согласился сразу и ночной сделать. Погрузка 7 часов вечера. Я, получается, дневной рейс закончил в 5 вечера. Поспал 2 часа на складе. В 7 загрузились. Вот сейчас долго мы ехали. Погода не очень. Как вы видели, там фура в кювете. Ужасно просто на кольцевой, блин. Редкое явление, конечно. Сейчас время 10 часов вечера. Вот первый магазин. У нас 5 магазинов. 2 в Мурино, 1 на Просвещение и 2 во Всеволожске. Так что вот такие вот дела. Ужас, ужас. Конечно, погода прикольная, но не для работы. Нормально, ничего страшного. Прорвемся, как говорится. Охренеть. В общем, после этого, наверное, часа в 3, ну, возможно, даже и в 4 утра закончим. Поеду сразу, отвезу грузовик на парковке, заберу легковую и домой. Завтра выходной. Наконец-то. Наконец-то. Короче, небольшая разминка в час ночи. Вот выгрузка там, а мой грузовик здесь. Ближе никак не подъехать, потому что вот эти провода мешают. Ладно, был бы один, как-то его подняли бы. А их тут несколько. Раз, два, три, четыре. Никак не поднять. Так что, хорошо, что я еще тут не забуксовал на этом рынке. Здесь рынок, оказывается. Снегу уже сантиметров 15 уже
Слава богу, что не забуксовал. Ладно, сейчас почищу, помогу, быстрее получится. Ну все, коллеги, закончил наконец-то, слава богу. Все, еду на парковку, забираю Корсу и домой. Вот тут непонятный случай, что случилось. Видите, стоит тягач, вот прицеп, да. Вот просто непонятно, что случилось. Как он уронил прицеп, отцепился или что, непонятно. Время 5:30 утра, надеюсь, где-то через час уже буду дома. Устал, конкретно устал. Давно я так сильно не устал. Завтра выходной, отдохну нормально, посплю нормально дома. И уже с понедельника новыми силами снова на работу. Ой, как раз красный. Ладно, всем спасибо огромное за просмотр. Всем удачи, всем пока. До новых встреч, ребята. До новых встреч.